Всем привет! Сегодня мы будем играть на карте зоопарк за костя. Не забудьте поставить лайк и подписаться. Не обращайте внимания на фоновые звуки. Я решил поиграть за Фазика, потому что, во-первых, я из него давно не играла, во-вторых, он, в принципе, прикольный. Мое везение. Мое везение. Понимаю. Кто-то хамера манит. Эр, пожалуйста, не трогай меня, я тебя боюсь. Эх, таки пингвинчик. Камерамен сбежал. Ё-моё, немножко подлагивает, не обращайте внимания. Какие пассивные убийцы, однако. У нас Келли, Луи стоят пока, но сейчас Келли что-то дернулся, побежал. Стив. Сейчас, сори, просто... Что такое? А может быть, это реально они. Чего? Ну, так понял, АФК был. Да нет, я просто сходил, сейчас буду бегать. Не переживайте, как будто, блин, это... Окей. Что Луи что? Луи до сих пор не вернулся, что ли? Где-то ходит. И Стив, зачем ты к ним стал? Легче уж кикнуть, просто все. Польза Давайте, Луи. Ну давайте. Этих пользуем. Да, сейчас. Так, ну и не скрывайся. И сыщик тоже не скрывайся, потому что у нас здесь человек сидит. Ну-ка нажал. Голосуешь за меня. Не нажимаю больше экран. Опять не пустяк. Тогда они, не знаю, Вот что ты сказал. допустим, руинят мирным и убийцам. Вообще ты не могли, что там было. Ну да, я в переходу. Я платье сейчас. Да, ща. Спасибо. Секунду. Труп на леднике, сейчас Яра бежит, вот труп. На стрелу. Яра будет что-то говорить, нет? Ну откуда? Я на камере когда был, вроде даже в фазе там еще не было. Настрела. Да, задание. Я видел, что в леднике были ремонт, второй части.
фазе еще тогда не было такого, прибежал. Яру вообще кто-нибудь может убить? Не, через лес я не бежал сейчас. Он только что вот со стороны трупа бежит. А до этого в фазе я не видел. Капец, остановился на камере. Спасибо. Яру можно... Яру играть на... Нет. Дальше играть продолжить. Просто она, ну... На 8 минут. Она в семерых спокойно может кликнуть и все, типа, мало. Да, как бы я ничего сказать. Но это только, она только что зарезала. Что ты уверен? Если что, готовите в размен? Если что? Ну, я вряд ли так повтыкал, что это не обратил внимания на фазе, который стоял на задании в леднике. В леднике я видел только, не знаю, в мону, совсем в правой части, в уголке. Там еще кто-то рядом с моной пробегал. Может, в фазе туда как раз прибежал на то задание. И Яра только что, получается, прирезала. Ну да, то есть я бегу с камер, ты бежишь мимо трупа, сама репа. Ну, Прикол, можно их просто в разменке куча. Как ты с заданием мимо трупа бежишь, Яра? В разменах клипчик, да еще не выходил. О, Яра да. же меня не гонит, она только из этого. Я по приколу пантрунем на Ярой. Ну что ж, Яра, ты меня убила, и теперь тебя кикнули. Меня очень опасно убивать, ты понимаешь? В фазе они все такие. Их опасно убивать. Все. Ну, я думаю, будет правильно кикнуть тоже Олю. Да какой размер? Смотри по чату. Не считаю, правильно будет. Нет, ну даже так, Оля, понимаешь? Между вами ни тебя, ни тебя. Голосование прошу прервать по видео по серьезным причинам. Блин, я не увидела, кто убил. Ну ладно. На повтор я гляну. Значит, в этой катке выкинули Олли. Чё? Ну, короче, так. Кто-то убил Скеля, еще я не увидела. Ну ладно. Глеба с ледника шел. А может быть шла? Не русский ты. Я шел в камеру. Почему мы не русские? Почему? Почему запацикает парень? Почему? Ни я, ни Лой. Лой у тебя О, во как Франции я реально стоял, снеговик, я стоял. стою. Мне в иглу незачем заходить было. Ну, смотри, Мона, ты это кого- точно не я, потому что я инспектор. Ну, Мона, мы поняли, ты кого-то проверил за все время? Ну, или ты кого-то можешь обелить? В скобочках нет. Я только Скелли проверял. У него 0 киллов. Да его же и убили. Смысл было Бедный проверять Скелли. ее. Ну, хорошо, допустим, ни Мона, ни я, ни мне Лой. его искренне жалко. Я его Гениально, хотел он задефить, проверил а его убитого. убили. В смысле? Нет, Дюк у вас свет не чинил, у вас Дюк пошел через музей в лес, чтобы посмотреть, кто у вас на камерах. Но когда я пришла уже до охраны, у вас там никого не было. Так что я не чинила свет. Ну смотрите, на 6 выгоднее скипнуть, Выгоднее. потому что... Это на Ну, 7 так что мы выгоднее здесь скипать. На 6 нужно кикнуть. Потому что... Не, ну Я так-то, в первый принципе, убийца, но всё равно если у выгоднее вас между вот Ярой и кикать Олей был один на убийца, то шестерых. мы можем смело кикнуть Бетси, чтобы у нас проблем не было. Ну, можете кикнуть Бетси. Она могла специально своего напарника кикнуть как вариант. Нет, Мона, смотри, если у тебя даже этап происходит между Ярой и Олей, никого не было, можно даже сейчас кикнуть хотя бы Бобра, что у тебя Бобр чисто дизинфу закинул сейчас.
Так, а у И нас мы сыщик не живой. должны быть уверены, то, что у нас... Да нет, сыщика давно нету. Ну, да. Ибо он бы вскрылся. Он бы скрылся, скорее Стив у всего, вас в где? Скеле Стива кто-нибудь была видел? с сыщиком. А, на снеговике. Оля. Ну, Оля бы сказала, что не Оля, значит, это Скеле, скорее всего, была сыщиком, либо сыщик просто не говорит, что он сыщик. Как раз в леднике Вот в чем оставался. прикол. Там Стив на снеговике стоит. Он мог Чё спокойно. я сразу? Бедный бобер. Ну, бойтесь вести в платье. Кого кикаем, давайте Бэт думать. в платье. Ну, давайте. Ты сразу сказала, где Давайте я. Стива. Ну, бобру, Тут бобру. какая-то неэстетическая логика. Почему Стив это она? Стива. Опа. Ну, Опа, гениально. разделили глаз. Молодцы. В общем, в чем логика? Почему Стив это она, а Бетси Гении это он? философские. Гениально. Просто гении. Разделить голоса. Вы чё, ребят? Но это Гениально. слишком гениально. Но Яра была первой убийцей. Яра была первая убийца. Не прав, не прав, слушай. Да, она меня В убила. смысле, это я на базе Так убил, Скелли. что-то какой не факт. Скелли, в том-то и прикол, что меня Яра убила как раз таки. В том-то и прикол, что Яра меня как раз таки и убила. Убитым же лучше знать, кто их убивает, верно? Блин, куда второй? Там Бетти ты камень видел? Угу. Ошибаюсь. Что-нибудь делайте. Что-нибудь делайте и просто так не стойте. Типа проверяет платье, которое вообще было. Это... Да. Ой. У меня заглючило. Ну, блин. Пришлось выйти, потому что меня заглючило. Только убили. Плати, говори. Так, дела объясняйте давай. Ну, блядь, я не понимаю, по только думаю, смотрите, Мон, ты инспектор. Если ты настоящий инспектор, а не уже инспектор. Окей, допустим, этот вариант, то, что ты инспектор. Бетси у нас я обеляю Ну, Бетси, смотри. потому что... Я ушел. Камера? Да, блядь, дай я договорю, окей, блядь, нахуй ты перебиваешь меня? Ну, простите за Бетси, я маты, просто обожаю, они точно. гениальные. Ой. А где трупы, сколько ему? Забыл сказать. Короче, я проверил платье, у него одно убийство. Блядь, ты долбоёб? Я Месть забыл. У Мона. нас в ФК ты, если ты инспектор, то это окей, допустим, не ты, Бетси на камерах, у нас Стив остается. Да что ты звездишь, это ты убил Дюка. Вот либо И сделал Мона, либо фонарик. Стив. Всё понятно с тобой. Блядь, ты долбоёб? Это так жачно, когда Мона и платье перепираются. Пиздец, ты, конечно, конченый, блядь. В каком месте я конченый? Это Ты, ну, значит, ты уже инспектор. Значит, ты не инспектор, блядь. понятно, Возможно. что ты убийца. У нас, Либо из это нас месть инспектора, остается только Стив, ты либо понимаешь? это уже инспектор. Либо ты как же инспектор. Да, я только об этом сказала Балати. Какой Мона, я инспектор. Алло. Гений, у нас один убийца, вот именно. Блядь. Да. И это А просто нахуй ты сказать. тогда говоришь, что у меня один килл? Не доказано. Ну, Да Согласна. вот, блядь, для чего ты руинишь катку, я не понимаю. Ну за сколько Я хромосом-то, не руиню. блядь? Я Не по могу факту. уже.
Я же не могу с таких Да, даунов. был. Хватит. Ну, не Что факт, я не не могу, факт. блядь, ну что за Не даун факт. играет, блядь? В каком месте эти даун? Ну в таком, М. блядь. Да. Два гения — это сила. Это сила. Блядь, не могу. Два гения — это сила. Это либо месть инспектора, либо мовножей инспектор. Не знаю, Блядь, я зачем. не могу, он реально уже инспектор. Опа, она реально же инспектор. Естественно. Она реально же инспектор. Охуеть. Гениально. Ну все, сейчас эти гении не будут чинить цвет, и тогда... Луи... Луи Так АФК у на нас, да, у центре. нас уже все, блядь, Ну втроём. все, это проигрыш стопроцентный, потому что Луи руина. Он стоит АФК на центре, он ничего не делает. Я как бы не очень себя чувствую, поэтому это немножко заступил. Вообще там Ну это... надо было объяснить, что там 100%. Ну и все понятно, это бойцы. Это... Луя, ФК, я инспектор, все понятно, это бойцы. Потому что Луи АФК, что все, он нам заруинил катку. Потому что Луи нам заруинил катку. Луи АФКшник. Короче, бойцы, там даже не пытайся. Давай, подойди. Она просто может активировать бомбы и убить либо тебя, либо Луи. Смотря кого она. Ну, Луи АФК, ну вы... Я сделал все возможное, я понимаю тебя, братцы. Но Луи АФК. Как бы ты ни старался, Луи АФК. Просто тупо Луи заруинил катку. Вот почему вы не кикнуете АФКшников, хотя лучше было кикнуть Луи, еще было на 10. Блин. Реально он заруинил катку. Я делал все возможное, я понимаю тебя, быть. Голосуй в себя, у тебя шансов нет. До последнего дерешься, да? До последнего. Луи АФКшник. Это было прикольно, если бы Луи бац бы и ожил. Но, к сожалению, этого не произойдет. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте ставить лайки и подписываться на канал. С вами я прощаюсь. Всем удачи и всем пока. Это пока не совсем пока. Но сейчас будет. Кикайте Луи из катки, короче, он руина. Нужно было его еще и на 10 кикнуть. Ну, это руина полная, кикайте ее. Она просто стоит АФК. Давай. Убей ты этого Луи. Или Мона хочет убить Бесси. Она хотя бы это ничего не сделала. Блин. И мы проиграли только из-за тупой руины Луи. Он был сыщиком еще, причем это такая руина. Ой, ужас, ой, ужас. Ненавижу таких. Вот честно. Ненавижу. Вот честно, ненавижу таких руин. Ненавижу. Ладно, всем пока.